Друзья, всем привет! Когда у нас на проектах идет маленькая плитка и делит зону, стену, часть покраска, часть плитка, и двери с наличниками, есть сложности. Сейчас расскажу вам о них. То есть мы плитку выкладываем, готовим стены под покраску, но притыкаемся вот в этом месте. Посмотрите, зайдите сюда. Вот здесь у нас дверной проем, здесь монтируется дверь и будет наличник. И вот эту часть наличника ее сложно определить. Поэтому мы оставляем часть, выкладываем, часть оставляем, готовим под покраску и вызываем монтажников дверей. Они когда смонтируют наличник, ставят, и тогда аккуратненько мы уже подведем остатки этой плитки. Это самое лучшее решение, нежели как-то высчитывать, вырезать, потом грязчик приходит, ставит, и там сантиметр щель, и вы ее силиконите. Это прям... Так что делайте так, и будет вам хороший ремонт.